Сезону просто немає в коктебелі. Взагалі ніякого, нікого, людей немає. Все закрито, забито дошками. Це так кримський турист поділився вражаючими кадрами з тимчасово окупованого коктебеля. Повністю закриті набережні. В результаті відсутність курортного сезону. За його словами, уся інфраструктура міста, включаючи популярний аквапарк та екскурсійні маршрути, не функціонують. І от вона вся набережна Коктебеля прямо зараз. Смотрите, все що від однієї залишилось. обалдеть. Вот это да. Сезона просто нет, как ты берешь. Просто нет. Вообще никак. Никаких. Никто. Людей нет. Сезона нет. Все закрыто, заколочено. Mm -hmm. Вон даже Видите, вот этот кораблик, который возит туристов на Золотые ворота, он сейчас тоже стоит закрытый. Точно так же в этом году отдыхает и аквапарк Коктебель. Самый крупный в окрестностях. Сюда возят туристов даже из самого из Судака. Хотя там есть свой собственный аквапарк. Но в, как, в Коктебеле считается он самый крупный, самый большой. Все это сейчас, видите, спит. Столовая на Приморской, Виномир, продукты. Ничего не работает. Откроется ли на следующем году? Большой вопрос. Смотрите, все раздолбили. Так, раздвигаем нашу палку и вот, выглядываем, видите, все раздолбили, отдолбили. ну, понятно, что нужно реконструировать, понятно, что много лет здесь ничего не делалось, но вот как-то так вот взять и закрывать сезон, это вообще просто жесть какая-то. Неужели нельзя, допустим, за условные там 8 месяцев с прошлого сезона взять и все закончить, ну, просто взять и, видите, тут даже никаких работ не ведется. Уже за 8 месяцев, я думаю, переклали. Те же китайцы бы за неделю бы тут все сделали. Жесть вообще. Называется, приехал на курорт. Я вообще знать не знаю что здесь, кажется, набережная перекрыта полностью. Нигде информации такой не было. По-прежнему здесь висят надписи «Вихит». Цікаво, що за 10 років окупації в Криму все ще можна побачити таблички української мови вихід, що свідчить про те, що кримчани чекають на повернення України. Тим часом друг Гіркіна зет-блогер Максим Калашніков, обурюється через те, що в Росії то бізнес не допомагає фронту, і на все доводиться збирати гроші волонтерам, яких можна просто порахувати на пальцях. Знаєте, так виходить, що наші активісти збирають... деньги на с шапкой по кругу, на все, на дроны, на оптику, на трубы разведчика, на маскировочные сети, там, на окопные свечи, радиосвязь как нужна и прочего всего этого не хватает. особенно сейчас, кто с фронта возвращается, вот дроны врага просто жужжат в воздухе, а в это время, например, вражеские, так сказать, вражеские представители вражеского аммонда, да, вот, вот смотрите. Благодейный фонд Порошенко, благотворительный фонд Порошенко. То есть, и вот Порошенко закупает оптом вот эти дроны, разведчики, да, которые покой не дают. То вот видите, враг это делает. Видите, он не стесняется. Ну так це і не дивно. Для Росії війна це ж злочин, і російський бізнес як ніяк це розуміє і не хоче бруднити свої руки в крові. А ще зетпатріот Патріот Калашніков обговорює нові здобутки Владіміра Владіміровича. каже Газпром став збитковою компанією і потрапив у кабалу від Китаю, який тепер користується ситуацією і змушує продавати газ за копійки. Я хочу напомнити, що Газпром зараз в рекордних убитках. Они э, больше 600 миллиардов, э, 600 миллиардов рублей по итогам прошлого года, ну понятно почему, вот, из-за известных событий. Кроме того, сейчас «Газпром» попал в жуткую ловушку с поставками газа в Китай. То есть на таких кабальных условиях были составлены договоры, что «Газпром» должен вкладывать огромные деньги, а Китай хочет покупать газ. Это не гарантированно по внутрироссийским субсидированным ценам. Ну, людина, в якої інтелект вищий, ніж у тварини, тут би задумалася. А навіщо така війна потрібна, якщо вона призводить не до вілічі, а до кабали в залежності від сусідньої держави. Але де зет патріоти, а де інтелект? Тому Калашніков закликає далі топити до Паб'єднава. Йти до Києва. І ось це все. А ось канал царь город, підконтрольний православному олігарху Малафєєву. І ті випустили сюжет, в якому теж розповіли про економічний крах Газпрому та про те, як Китай б'є Росію у спину, користуючись цією ситуацією. Послухайте, у російської газової монополії дуже великі проблеми. По итогам 2023 року «Газпром» отримав года Газпром получил мільярдів убыток Його акції на біржі обвалилися, капіталізація знизилася до історичного мінімуму. Газова монополія стоїть сейчас перед дилемою – либо найти нові ринки сбыта, либо переложити убытки на плечі. Российских граждан. С первым у Газпрома тоже большие проблемы. С европейского рынка монополию вышибли, там вовсю сейчас резвятся американские корпорации. Реальная альтернатива Китай. Но сегодня стало известно, что Пекин давит на Россию ради уступок по силе Сибири-2. Пока попытки Москвы по заключению сделки с Китаем зашли в тупик, по крайней мере, об этом пишет Financial Times, дескать, Пекин требует цену поставок газа почти сопоставимую с внутрироссийской. При этом уже сейчас китайцы за российский газ, напомню, платят иногда в разы меньше, чем за газ, например, из Мьянмы или Узбекистана. Действительно, проблема с подписанием контракта по силе Сибири-2 связана прежде всего с позицией китайской стороны. Исключительно стремлением китайцев выбить выгодную формулу цены. Китай считает, что сила Сибири-2 для России сейчас важнее, поэтому он держит паузу. Сейчас российский газ сознательно изгоняется с европейского рынка, несмотря на то, что он не попал под санкции. Пекин все это прекрасно слышит и предъявляет это Москве. Дорогие российские друзья, деваться вам, на наш взгляд, некуда. Газ в этот пристроить не а ведь не так давно глава «Газпрома» хвастался, что капитализация корпорации дойдет до 1 триллиона долларов. Не срослось. Однако данный факт никак не повлиял на благосостояние топ-менеджеров газовой монополии и ее главы господина Миллера. Проиллюстрирую это на конкретных цифрах. И фактах за полгода всего за полгода 14 членов правления газпрома получили в сумме более 1 миллиарда рублей зарплата топ-менеджеров составила 363,5 с половиной миллиона рублей а размер премии был в два раза больше и превысил 600 миллионов в результате суммарные выплаты увеличились на 33 процента в среднем один член правления газового монополия вы присядьте если сейчас стоите получал примерно 643 тысячи рублей в день Ну, якщо не знати, що сюжет випустив царь-город, то можна легко сприйняти відео за ворожу пропаганду. Ну, хочеться запитати, а що трапилось? Але схоже, відповіді вже знає її напоритіше ну, частина з спільноти. А це олігарх Путініст Кавальов, який шокований кількістю банкрутств у Росії, каже, що 10 мільйонів банкрутств – це якось забагато, і через 15 років так вся країна взагалі стане банкрутом. В Росії 10 миллионов банкротов за 2023 год. Это страшная цифра. Это люди, организации, у которых уже нет будущего. Все, они закрыты. Это значит, что мы идем вниз. Россия самая богатая страна в мире. И не может быть 10 миллионов банкротств. Вот по-любому не может. Могут быть 10, 20, 30, 100. Тысяча, десять тысяч, но десять миллионов банкротств за один год точно быть не может. Это значит, 14 лет и все, все население России станет банкротами. Ну, страшно, согласитесь. При этом он же поддерживает Путина, и войну бегает с боку Зет на футболке, бомбы бомбить до Победного. Но взагалі Зет Петро – это в истину диагноз. А ось на третьому році війни так званий Коц виявив, що у Второй армії Міра немає зв'язку, тому доводиться використовувати американські старлінки та телеграм Паші Дурова, який виїхав з Росії, отримав громадянство іншої країни і просить взагалі не називати його громадянином РФ. Я сейчас, може скажу якусь річ карамольну, але в нашому розвідувательному ударному контурі, який у нас все таки сформувався, от у нас найефективніший тип зв'язку для цього розвідного ударного контура. Это телеграм, да, вот когда есть интернет и интернет, если мы говорим о зоне СВО, а не приграничии, это интернет еще и старлинковский, да, масковский интернет. Вот это вот у нас э, такой начальник связи, у которого э, вооруженные силы, войска, которые выполняют боевые действия, э, пользуются американскими спутниковыми системами и э, дуровским телеграммом. И сталося диво. его, заарештували. Кількох высокопоставленных российских То найчесніші і найпринциповіші вайнкори одразу виявили, що в армії навколо купа корупції Це називається кому війна, кому мать родна. да тут же шамарін. Это человек, который отвечает в Министерстве обороны за организацию связи, да, за связь, за все, что связано с ретрансляторами, с усилителями. Меня, честно говоря, вот эта история не удивила. Там Суть в том, что он получил взятку от директора Пермский телефонный завод «Телта» в размере 36 миллионов рублей за увеличение объема поставляемой продукции по контрактам для нужд Министерства обороны. Поставлял этот завод полевые телефоны, то есть полевые проводные телефоны, те, которые мы пользуемся там, с 14 по -моему, года прошлого века. Но, знаете, когда у нас на фронте на взводном и ротном уровне люди пользуются китайскими станциями, когда нормальные станции с нормальным шифрованием типа Моторол поставляют волонтеры, когда у нас нет единства да, какого-то по стандартам связи, Это, это выглядит как Виглядка закупка вот этих полевых телефонов, друзі. На цьому все ставте лайки, підписуйтесь на канал, обов'язково напишіть ваш коментар і чекайте на наступний випуск.